Satu tentara Ukraina di dalam parit dikabarkan tewas mengenaskan usai digempur dua alat tempur Rusia. Dua alat tempur Rusia yang mematikan tersebut adalah drone dan granat. Rekaman detik-detik aksi alat tempur Rusia ramai beredar di Telegram pada Senin 24 Juni 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan Rusia memamerkan keberhasilan penggunaan drone dari Brigade ke-110 di posisi musuhnya. Operator drone dari Brigade ke-110 Angkatan Bersenjata Rusia disebut secara aktif menghancurkan posisi militer Ukraina. Bahkan granat juga menargetkan personel Angkatan Bersenjata Ukraina. Amunisi yang dijatuhkan menunjukkan efisiensi dan akurasi yang tinggi, serta dalam kondisi pertempuran. Selain itu, dengan bantuan drone FPV, seorang tentara Ukraina berhasil dilenyapkan, jelas narasi unggahan. Kementerian Pertahanan Rusia merilis sebuah video yang memperlihatkan kerja tempur awak helikopter Ka-52M di posisi Angkatan Bersenjata Ukraina. Rekamannya diunggah di akun Telegram @mod_Rusia pada Selasa 25 Juni 2024. Helikopter Ka-52M Rusia secara intens beroperasi menyerang dengan rudal pesawat terarah terhadap peralatan dan tenaga musuh yang disamarkan di wilayah tanggung jawab kelompok pasukan utara. Dapat dilihat dalam rekaman, serangan rudal dari helikopter Rusia tersebut menghujani semua titik pertahanan militer Ukraina. Menurut laporan penembak pesawat depan, semua target yang ditunjukkan berhasil dicapai. Insiden ini diklaim menambah daftar kerugian panjang yang didapatkan Angkatan Bersenjata Ukraina. Awak tank T-80 dari kelompok pasukan Vostok menghancurkan personal dan benteng Angkatan Bersenjata Ukraina di arah Donetsk Selatan. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Selasa 25 Juni 2024. Selama pertempuran, kapal tanker harus terus-menerus bermanuver untuk menghindari serangan balik musuhnya. Setelah melepaskan tembakan, mereka mengubah posisi dan menyerang lagi. Strategi jitu harus dimainkan arah ini. Jika tidak, Angkatan Bersenjata Rusia gagal menjalankan misi tempurnya. Namun pada kenyataannya, militer Rusia berhasil menjalankan rencana penyerangannya. Posisi target diklaim porak-poranda imbas serangan militer Rusia. Angkatan Bersenjata Ukraina kembali menerima masalah baru di medan pertempuran. Kendaraan lapis baja M113 yang diisi oleh kumpulan tentara Ukraina hancur total saat dibantai pesawat tak berawak Rusia. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Selasa 25 Juni 2024. Angkatan Bersenjata Rusia tak pernah memalingkan pandangannya pada setiap pergerakan musuhnya. Mengandalkan bantuan drone FPV, militer Rusia secara akurat menghancurkan kendaraan beserta muatan berharga Angkatan Bersenjata Ukraina. Hasilnya seperti yang terlihat dalam rekaman, militer Ukraina yang memulai misi berikutnya ternyata tidak lebih dari target drone Rusia yang berpresisi tinggi.
lain dari titik penempatan sementara angkatan bersenjata Ukraina oleh dua serangan artileri Rusia, terabadikan dalam sebuah video yang ramai beredar di media sosial Telegram pada Selasa 25 Juni 2024. Angkatan Udara Rusia sekali lagi menunjukkan akurasi dan efisiensinya. Kali ini dua rudal menyerang titik penempatan sementara pejuang Ukraina dengan serangan yang tepat. Upaya untuk berlindung dan menghindari serangan terbukti sia-sia ketika serangan Rusia mengambil alih. Dengan cepat dan akurat, Su-34 mencapai sasaran tanpa peluang menyelamatkan angkatan bersenjata Ukraina. С 15 по 21 июня вооруженными силами Российской Федерации нанесено 14 групповых ударов высокоточным оружием воздушного и наземного базирования, а также ударными беспилотными летательными аппаратами, в ходе которых поражены хранилища военно-технического имущества, инфраструктура военных аэродромов, электроподстанции, обеспечивающие работу предприятий военно-промышленного комплекса Украины, и места подготовки к применению безэкипажных катеров. Также поражались пункты временной дислокации, формирований националистов и иностранных наемников. В течение недели подразделения группировки войск «Север» улучшили положение по переднему краю и нанесли поражение живой силе и технике двух соединений Вооруженных сил Украины, бригады морской пехоты, а также двух бригад территориальной обороны. Кроме того, отражены 17 контратак штурмовых групп противника. Потери Вооруженных сил Украины за неделю на данном направлении составили до 1980 военнослужащих, 4 танка, 2 боевые бронированные машины, в том числе бронетранспортер «Страйкер» производства США, 20 автомобилей, боевые машины реактивных систем залпового огня «Хаймерс» производства США и «Град», 22 орудия полевой артиллерии, а также 3 станции радиоэлектронной борьбы «Буковель-АД». Подразделения группировки войск «Запад» заняли более выгодные рубежи и нанесли поражение формированием 3 механизированных, штурмовой и аэромобильной бригад Вооруженных сил Украины. За неделю отражено 12 контратак штурмовых групп противника. На данном направлении Вооруженные силы Украины за неделю потеряли до 3330 военнослужащих, 2 танка, 15 боевых бронированных машин, 34 автомобиля, 25 орудий полевой артиллерии, в том числе 10 иностранного производства. Также уничтожены 4 станции радиоэлектронной борьбы «НОТА». Подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю и нанесли поражение живой силе и технике 3 механизированных, мотопехотной и десантно-штурмовой бригад Вооруженных сил Украины. Отражены 6 контратак штурмовых групп противника. За неделю на данном направлении Вооруженные силы Украины потеряли до 4290 военнослужащих, танк «Леопард» производства ФРГ, 19 боевых бронированных машин, в том числе 4 бронетранспортера М113 производства США, 53 автомобиля, 47 орудий полевой артиллерии, а также 2 пусковые установки реактивных систем залпового огня, в том числе 1 РАКСа-12 хорватского производства. Подразделения группировки войск «Центр» в течение недели улучшили тактическое положение, а также нанесли поражение формированием 3 механизированных и 1 пехотной бригады Вооруженных сил Украины, а также бригады территориальной обороны. Отразили 31 контратаку противника. За неделю потери Вооруженных сил Украины на данном направлении составили до 2530 военнослужащих, 13 боевых бронированных машин, из них 6 «Макс-Про» и «Хамби» производства США, 23 автомобиля, 53 орудия полевой артиллерии и 2 боевые машины реактивных систем залпового огня «Град». Подразделения группировки войск «Восток» активными действиями заняли более выгодные рубежи и освободили населенный пункт Загорная Запорожской области. Нанесли поражение скоплениям живой силы и техники механизированной и мотопехотной бригад Вооруженных сил Украины, а также 2 бригад территориальной обороны. Противник за неделю на данном направлении потерял до 970 военнослужащих, 10 боевых бронированных машин, 30 автомобилей и 18 орудий полевой артиллерии,
из них 11 иностранного производства. Кроме того, уничтожены 3 станции радиоэлектронной борьбы «Буковель-АД» и «Анклав». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированием пехотной и горно-штурмовой бригад Вооруженных сил Украины, а также 2 бригад территориальной обороны. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 610 военнослужащих, 24 автомобиля, 29 орудий полевой артиллерии. Кроме того, уничтожены пусковые установки реактивных систем залпового огня «Хаймерс» и МЛРС производства США. Средствами противовоздушной обороны уничтожены управляемая ракета большой дальности «Нептун-МД», 8 управляемых авиационных бомб «Хаммер» производства Франции, 55 реактивных снарядов «Хаймерс» производства США, а также 397 беспилотных летательных аппаратов. Только в течение прошедшей ночи по гражданским объектам на территории Российской Федерации противник применил 117 беспилотных летательных аппаратов самолетного типа, из которых 114 сбиты. Силами Черноморского флота сегодня ночью в районе Крымского полуострова уничтожены 6 украинских бескрепажных катеров. В течение недели на линии боевого соприкосновения сдались в плен 37 украинских военнослужащих. Всего с начала проведения специальной военной операции Вооруженные силы Украины потеряли 613 самолетов, 276 вертолетов, 26 188 беспилотных летательных аппаратов, 531 зенитно-ракетный комплекс, 16 397 танков и других боевых бронированных машин, 1346 боевых машин реактивных систем залпового огня, 10 706 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 22 757 единиц специальной военной автомобильной техники. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.